Зараз ці вулиці забудовані законі намагаються будувати. Так от, що треба, якщо будете виходити 100 разів по 20 чоловік, жінок і бабусі, там, да, і там кілька чоловіків, ну, нічого ви не доб'єте. Тільки якщо ви реально будете працювати в кожну квартиру зі пояснили така ситуація. Якщо ми завтра не вийдемо і не донесемо до ЗМІ, то що ми тут протестуємо, що нас тут багато, і ми хочемо це зупинити. Якщо покажуть вас по телебаченню, раз знати від Київ, то тоді можна буде про ну щось говорити. Якщо ви будете самі виходити, між собою, поговорили, там на кухні поговорили, все, ще раз виходить, виходимо, нічого не вже люди, це... які, які це... приходили це... перші рази, вони дивляться і, не... і, і, і нікуди все. О, так, тому, що вони бачать, ринці, що, ми ходили, ми тут, вони бачать, що це толку не дає. Да, багато даме. людей готово може вийти, але вони та я вже виходив, ми що постояли знову розуміти. Тому треба треба розуміти, що робити, ми підкажемо, що робити, от куди приходить, що робити щоб вас і ЗМІ побачила і що робити, щоб забудовник розумів, що е, ви є сила. Але для того ви маєте бути дійсно сила маєте зібрати людей як можна більше і виходити на акції протесту.

Або побудуете все. Ну как бы мы с приехать тут ничего. Ну вы э, ничего там, вы... Этими... я буду разговаривать. Вы стойте рядом просто, понимаете? Ну... Ну мы вот постараемся, сто процентов не даем. Я даже не сейчас не на войну, я прошу, чтобы люди вышли. Домов, домов чтобы кто, самый активный, пройдите по подъездам, по квартирам, позвоните, сказать, завтра акция в какой-то родине приходит. Как, значит, адрес этой застройки? Какой адрес этой застройки? Оле... Олевская 7, да? А? это будет адрес Олевская 17. 17. Но вот этот дом будет 17. А, 17? Олешка 17, да? Подпишитесь, пожалуйста, подойдите. Ваша подпись заходит. Давайте, кстати, взять просто своих друзей, которые не здесь даже. Значит, смотрите, мы сегодня создадим страничку и группу Олешка 17 в Фейсбуке. Вот Олешка 7. Доброе создам группу Олешка 7. И э, туда просто постарайтесь кидать всякие видео материалы, фото, номера машин, э, застройщика, который руководит, кто-то там охрана руководит. Это все полезная информация. Ничего, кодовое название. Знаете, когда строили захватили парк напротив Серафимовича 13, там тоже был другой адрес, как бы присвоен, но э, на группу назвали Серафимовича 13. Ну то есть все знали, как бы в принципе что это Серафимовича 13. Да. А там э, вы можете объяснять. То есть да. это теги, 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 которые надо прописывать потом в видеороликах в обращениях к прессе, для того чтобы все четко понимали. То есть вы когда проговариваете, всегда говорите «Олевская 7, что и тот здание в принципе не очень было законно построено порушение державных будивольных норм. И это вообще как бы на уши не налазит. Не, вообще вот это, которое должно было быть 22 этажа, а стало 32 этажа. А, да? Ну, да фундамент не усилили. Фундамент остался как для 22 этажного дома. Конечно, конечно. Они Им все равно. В Жадность... Воду, и Начали не выходить одно на другое, они решили еще достроить. Вот, сосновый бир. Отожили. То есть бетонное царство. Здесь лишний... Полный... Каменные джунгли, кодовое название. Да, это ужас, конечно. Сам бетон для здоровья не полезен. А еще железо внутри, это магни, постоянная магнитная сетка фарадея, то есть клетки в этом, по вообще медицине, в таком доме нельзя больше пяти часов в сутки пребывать, на самом деле. Они же еще и заливают постоянно по ночам, начиная вечером. Медициной. Вот, значит, запомните, ночь, а, бетоном, значит, выходные бетон. дни, если они... Начинает строить, то вы можете сразу вызывать милицию. Есть постанова КМДА, которая запрещает выходные дни. Ночью в темное время суток не имеет права строить. А вы вызываете настройку или милиция не А вы вызываете так, что э, здесь группа сейчас ломает забор. И они сразу приезжают. А вы звоните и говорите, неизвестные ломают забор. Защищать они и стройку сразу приедут. И когда они приедут, уже тогда давайте бумагу, будем составлять заявление. И обязательно берите номер входящего заявления. И потом перезваниваете в райотдел и спрашиваете, было ли под этим номером заявление или нет. Все этажи заливали Все время, постоянно, время. Им бетон что ли, в это время?